Это Бенедиктинский монастырь. Там производят ликер, который называют эликсиром. А это Папыч. Это Папыч. Да. Я не знаю, ты, наверное, машешь будущему себе, потому что я никуда ничего не выложу уже. Окей, хорошо. Привет, Папыч из будущего. Город называется Фекам. И мамочка с Марьяной внутри ищут еду, как обычно. Они покупают вкусняшки. Где там мамочки Кисяна? А мы купили алкоголь. У нас 3 мешка. Почему алкоголь? Мы купили конфеты. Мы купили конфеты с алкоголем. Марьяш, иди сюда. Честно говоря, мне получается галактировать их лучше, чем ты. Прости, конечно. Очень понравилось там. Очень вкусный ликер, особенно у папы. Что тебя больше всего впечатлило? Ликер попить. Ликер попить? Ты попила ликер? А? Да, немного. Какие у тебя теперь планы на будущее? С алкоголиком. Расскажи про блокчейны. О, нет, только не сейчас. Хорошо. Марьяна, Да. это вот мои люди, по которым я скучаю. Маму не видно из-за Кисяна. Да. Давай походим. I want to eat. Please. Уже? Yes. Чайка. О, она прям полетела, прямо когда я ей... Привет, будущий папа. Да, он самый. Супер. Даже есть второй этаж. Французы, да. Марьяш, Да. потанцуй. А? Потанцуй. Да ладно. Привет. Мы с Кисяном находимся где-то рядом с вот с этой штукой. Это очень известный Город под названием... мы не знаем под каким. Смотри, какие там кони.
sont, les mots font, les mots disent. Les mots coulent, les mots roulent sur un fil. Moi je laisse ces microbes, ces missiles. Aux bavards, aux poètes si possible. Oh, comme je t'aime quand tu t'expliques. C'est drôle, mais j'ai rangé les mots et les recettes. Incendier la boîte, mon cœur. De ce petit sacrifice me reste un vertige, une chaleur.